Вот, например, стенд лаборатории Лампа Киевского политехнического института. У них есть, в принципе, тоже довольно интересные вещи. Вот, например, клон приставок 8-битных NES, реализованный на FPGA и платформе Altera. И сейчас эти же ребята из КПИ показывают, например, управление. управление робот-платформой на гусенице при помощи э, руки. Вот видите, у девушки на руке есть э, такая, такой типа браслет, в котором встроены э, акселерометры и гироскопы. И э, с помощью распознавания жестов можно управлять вот такой э, небольшой гусеничной машинкой, которая ездит... Э,